Атмосфера играет очень важную роль в жизни нашей планеты. Она предохраняет Землю от сильного нагрева солнечными лучами днем и от прохлаждения ночью. Большая часть метеоритов сгорает в атмосферных слоях, не долетая до поверхности планеты. Что же такое атмосфера? Это газовая оболочка, которая окружает Землю и вращается вместе с ней. Также бывает состав атмосферы, она состоит из азота 78%, кислорода 21% и других газов 1%. В атмосфере можно выделить несколько слоев оболочек, различающихся по температуре и плотности. Например, самый нижний слой атмосферы — тропосфера. Ее толщина от 8 до 16 километров. В ней сконцентрировано 80% всей массы атмосферы. Верхняя граница тропосферы в зависимости от времени года и географических широт находится на разных высотах. Например, на полюсах 9 километров, на умеренной широтах 10-12 километров, а на линии экватора достигает 15-17 километров. Стратосфера находится на высоте от 8-16 до 45 километров. Здесь сконцентрировано до 20% атмосферной массы и отсутствует водяной пар. В стратосфере есть озоновый слой, который защищает земную поверхность и живые организмы от ультрафиолетового излучения. Мезосфера — средний слой атмосферы, находящийся на высоте от 40 до 80 километров. Здесь плотность воздуха 200 раз меньше по сравнению с плотностью воздуха на земной поверхности. Термосфера — слой атмосферы, следующий за мезосферой. Верхняя граница слоя проходит приблизительно по отметке 800 километров. Термосфера характеризуется очень высокой температурой. В течение суток температурные колебания составляют сотни градусов, и на высотах около 800 километров температура может достигнуть плюс 1000 градусов по Цельсию. Ионосфера — верхний слой атмосферы, находящийся на высоте от 80 до 800 тысяч километров. В ионосфере формулируется полярное сияние и наблюдаются резкие колебания магнитного поля Земли. Самая внешняя оболочка атмосферы — это экзосфера, берущая свое начало на высоте 1000 километров. В этом слое наблюдается движение газовых частиц на высокой скорости и их перемещение в космическое пространство. А также изучим, что собой представляет климат, климатообразующие факторы. Первое к ним относится географическая широта, солнечная радиация. Второе — подстилающая поверхность, то есть рельеф. Третье — циркуляция воздушных масс, движение воздушных масс, как и циклонные и антициклонные. К циркуляциям воздушных масс, а также относится атмосферное давление. Эта сила, с которой воздух давит на земную поверхность, называется атмосферным давлением. Она измеряется специальным прибором — барометром. Чем ниже температура воздуха, тем высокое атмосферное давление. Можно уточнить то, что если ты поднимаешься в горы, атмосферное давление окажутся низкими. Перемещение воздуха над поверхностью Земли в горизонтальном направлении из одного места в другое называется ветром. На метеостанциях силу и направление ветра определяют с помощью флюгера, а скорость ее с помощью анемометра. Что такое направление ветра? Направление ветра — это сторона горизонта, откуда дует ветер. Таким образом, северный ветер всегда дует на юг, а на юго-восточный — на северо-запад и так далее. Главная причина возникновения ветра — это неравномерное распределение атмосферного давления над разными частями земной поверхности.